слышишь, как закрывается дверь у Mercedes? Этот звук стоит миллионы. Звук хлопка дверей – это не случайность. Он создается, настраивается, калибруется. Инженеры Mercedes подбирают уплотнители, петли, металл, чтобы получилось вот это глухое хлоп. Почему? Потому что этот звук равен безопасности. Он передает ощущение, будто ты в капсуле. Как только дверь закрылась, ты внутри, мир остался снаружи. И знаешь, что самое интересное? Даже в рекламе они никогда об этом не говорят. Но ты садишься в машину, закрываешь дверь, этот хлопок и уже подсел. Вот.